Здравствуйте, товарищи, меня зовут Михаил Судаков, на этом канале я реагирую на кей-поп, а сегодня отреагирую на новую песню группы Everglow под названием «Ладида». Ну, понимаете, самые замечательные корейские названия, самые осмысленные, самые чудесные, зато, видимо, не знаю, западающие как-то в голову. Ладида, ла-та-та, ла-ла-лей и так далее и тому подобное. Если вы думали, что в свое время у кого там была эта песня «Ла-лей», «Обхей ла-лей», я уже, честно говоря, забыл, да, неважно, то, пожалуйста, корейцы в этом смысле впереди планеты всей и уже давно. По тизерам эта вещь должна немножечко отличаться от предыдущих двух вещей, от Adios и от Дан-Дан. Потому что там был чистой воды такой EDM. Здесь, честно говоря, похоже, опять же, по тизерам, я не уверен, что песня самой будет. Что-то типа ретро, слегка с стилистикой, синтвейв, что-то такое. Хотя люди те же самые абсолютно пишут, там Oli Pop, 72 и несколько еще товарищей, которые, в принципе, две предыдущих заглавки для Everglow писали. Так что давайте посмотрим. Как всегда, скорее всего, клип будет как минимум симпатичный, и музыка, я очень надеюсь, качественная. Не забудь подписаться перед началом реакции, поставить лайк, это очень важно и полезно и для меня, и для вас, наверное, для меня точно полезно. А колокольчик это уже для вас полезно, чтобы не пропускать реакции, все остальные, которые выходят на канале. Тут была пауза небольшая, потому что я был занят, но теперь пауза закончилась, много всего повыходило, мне еще наверстывать и наверстывать. Давайте, 3, 2, 1, поехали. С грома начали, ого. Еще и ЧБ. Это мне город грехов слегка напомнило. А может и не слегка. Да. 80-й стайл. Ретро-вайб. Да, это город грехов заодно. По визуалу местами. Классические, привычные, такие родные, любимые синты. Затихание перед припевом. Легкое. Угу. Да, это я в тизере слышал. Такая басовая линия, очень характерная. О, немножко в медленный темп перешли, понизив BPM. А сейчас синты играют такие, знаете, а-ля Night Rider, извините. Хороший переход. Хорошо они между певицами переходят. Здесь переход гораздо более плавный, чем в предыдущих треках Everglow. Там была подготовка, и дроп обрушивался на слушателя. Здесь так все плавнее выходит. Но, опять же, это стилистика синтвейва, ретро. О, тут и видео у нас пошло чисто под 80-е. Как, собственно говоря, недавно в New Disco. Могли бы чуть подольше протянуть. О, это милота.
Пам-пам. Вот этот синт, он просто такой приятный 70-х. Вы его услышали, наверное, в каждой пятой, а может, в каждой второй песне. Тум-тум. Пум-пум. Окей. Песня хорошая. В принципе, Everglow не подвели. Молодцы, девчонки. Ну и композиторы их тоже молодцы. Во-первых, песня хорошая. Во-вторых, они молодцы, что они не стали делать... Я извиняюсь. Меня сейчас точно блинки возненавидят. Ну, надеюсь, те блинки, которые прям, ну... анализируют то, что они слушают, они должны понять мою радость от этого трека, потому что это третий трек Everglow, и они действительно две вещи сделали, которые, ну, местами были похожи на, в принципе, Blackpink. Тут особенно Adios был местами сильно похож и по стилистике, и, наверное, по структуре, пожалуй. Дандан это все-таки была, пожалуй, Adios 2. Тут сложно, опять же, с этим спорить. Они, конечно, разные по мелодии, но они похожи, опять же, по структуре. И, в принципе, по звучанию. Тоже хорошая песня, тем не менее, была. Но это совершенно не похоже на них. Можете сравнить это с кем угодно. Можете сказать, что девчонки, ну, композиторы, продюсеры, пошли в, не знаю, в сторону, опять же, модного сейчас ретро-вайба. Да, действительно, сейчас он моден. Прям совсем моден. И, опять же, если, например, говорить чисто о качестве, о том, насколько мелодия западает в голову, мне, например, When We Disco понравилось больше. Но они все-таки совершенно разные. When We Disco — это чистое такое ретро, чистый, не знаю, такой какой-то прям привет 80-е, о боже, мы так танцевали, так танцевали. Вот, а здесь все-таки больше танцевальная вещь. Я такие вещи периодически слушаю, я подписан на парочку каналов. New Retro Wave, например, такой канал есть неплохой. И вот такого рода музыку я там встречаю чуть более чем часто. Только обычно там нет слов, там просто чистой воды музыка. Мне она нравится, и поэтому эта вещь мне тоже зашла. То есть это, да, больше синтвейв, чем некая диско. Вот, но при этом клип неплохой. Опять же, он местами обычный по визуалу, местами это чистой воды, собственно говоря, да, город грехов черно-белый. Возможно, они пытались пойти... Давайте я клип включу, что я это самое впустую-то говорю. В общем, хорошая песня, и я рад, что они не пошли по проторенной дорожке. Молодцы, девчонки. Давайте. Вот здесь у нас, я не очень понимал, это наполовину стилистика города грехов, наполовину, честно говоря, стилистика Капитан Будущего и Мир завтра, по-моему, если что-нибудь будет. Нет. Sky Captain, по-моему, да, Небесный Капитан и Мир будущего. Да, Sky Captain The World of Tomorrow. Могу путать, если что, поправлюсь. Это, конечно, город грехов чистой воды был, блин. Там даже была актриса, не помню как, Мако что-то там, по-моему. И мне даже ощущение, что похожий кадр был. Но, пожалуйста, если косить под кого-то, то, так сказать, под лучше. Город грехов — прекрасный фильм. Вот сразу же пошел этот бит. И вот это, вы его 1000 раз. Пам-пам. О, тоже девушка сказала ла-ла-ла-ла, и после этого ей понизили тон, и так бу-бу-бу-бу. Мне реально в этой песне почему-то даже больше нравится, чем предыдущих. Как они сочетают разные голоса, как они из одного в другой переходят. По-моему, очень плавно, по-моему, очень классно. Ну, милая элемент хореографии опять же. Опять. Пам-пам. Единственное, что я могу, наверное, к этой песне слегка предъявить, это то, что вот этот основной хук, собственно говоря, вот этот, он немножечко скрывается под толщей всего остального. То есть, в принципе, под толщей синтвейва, под толщей синтезаторов других остальных и т.д. и т.п. Немножечко мелодия теряется. Но немножечко, и вот второй раз я слушаю песню, и я гораздо отчетливее слышу этот хук. Бочки, клэпы. Все это здесь присутствует. Такой очень насыщенный синтвейв. Хороший, современный.
Окей. Неплохо. Молодцы. Ну вот, когда говорил я про Knight Rider, я имел в виду, разумеется, сериал Knight Rider с Хассельхоффом. И там, собственно говоря, в саундтреке, и особенно в заставке, использовал синт, отдаленно похожий на тот, который играет здесь на фоне. Там другой, но похожий. Опять же, хорошее переключение. Его не было, вот он включился в такую рэп-секцию. Чтобы рэп-секция не была пустой. Мне нравится этот сегмент, но я, конечно, ржу с того, как девушка офигительно проходит сквозь лазер. Ее просто лазер засвечивает направо и налево. Она такая, я такая воровка, я прокрадусь, никто не заметит. Ага, вот, пожалуйста, тебе только сейчас, тебе сейчас руку прожгут, дорогая. Хорошо, просто заметит. Вот опять хороший переход. И просто некоторые красивые кадры. Например, вот этот. Он просто красивый. Красивая девушка, ЧБ. Еще голос похожий слегка на, как будто я американскую песню слушаю. Вот именно этот кусок. Понимаете, да, о чем я? Давайте еще раз. Я даже не знаю, чем это объяснить, помимо английских слов, и еще и вот как будто действительно что-то я западное слушаю. Но этот кусок вплетен хорошо очень в эту песню, поэтому у меня к ним нет вопросов, нет претензий. Они, кстати, поют Got No Time for Haters. То есть на хейтеров у них времени нет. Ну и припев тоже составлен по принципу: сначала мы высоко поем, потом мы поем чуть пониже. А? Вот Everglow походили немножко к гуськом, смотрите. Раньше у нас гуськом ходили кто? Только Twice. Теперь Everglow повторили этот замечательный подвиг. Про Twice ходили боком гуськом, а девчонки ходят прямо на нас гуськом. Все равно молодцы. Я должен сказать, что в этой песне блистает девушка, чье имени я, к сожалению, пока не знаю. Особенно блистает. О, как это мило. Ну, это просто моя биос. Ладно, это не считается. Просто так классно вырубает практически весь звук. Таким нежным голосом произносит она. Бум, включили. Мне послышалось Blackpink, что, конечно, неправда, там что-то другое, но тем не менее. Про блистающую особенно девушку, вот особенно некоторые моменты я говорил, ну, собственно говоря, вот про эту. Вот она, по-моему, классная здесь, особенно в этом клипе. Собственно говоря, она и пела так, как бы по-английски, как бы по-американски скорее. Фанаты мне наверняка скажут, что это такая. Я, к сожалению, так еще не выучил. Не. Собственно говоря, все. Я послушал 2 раза. Мне этого хватает более чем. В том плане, что да, я убеждаюсь, что эта песня очень хорошая. Даже отличная, пожалуй. Я, в принципе, сказал после первой реакции. Все. Сейчас просто утверждаюсь в этом мнении.
Да, вот так примерно. Надеюсь, у них следующая песня не будет клоном, пусть и хорошим клоном этой. Хотя если будет, я не буду сильно протестовать, потому что мне это понравилось и весьма. После второго прослушивания мне она зашла еще сильнее, чем после первого. Хук, повторюсь, я для себя больше выделил. И, как я опять же уже сказал, не хочу повторяться тысячный раз, но все-таки повторюсь, уж очень здорово здесь все их голоса, все их партии вот вплетены, как-то сделаны. Периодически попадаешь на кей-поп вещь, которая хорошая вроде бы, но она даже может быть хорошей, она даже может быть полностью классной от и до, по визуалу, по вокалу и так далее, в принципе, но ты все равно чувствуешь, вот поет одна девчонка, вот закончился ее сегмент, вот начинается сегмент другой девчонки. А здесь действительно они прям из одного в другую перетекают, и, блин, это здорово. Я люблю, когда так делают. В общем, продюсеры здесь молодцы, про девчонок тем более разговора нет. Все красавицы, и все классно поют или рэпуют, и да. Спасибо, товарищи, за просмотр моей реакции. По ссылкам в описании идите и послушайте эту песню в оригинале, а не с моей болтовней постоянно, потому что она того достойна. И, в общем-то, подписывайтесь, чтобы у нас 10 тысяч подписчиков наконец-то было. Это уже буквально вот чуть-чуть, вот там буквально там 100 человек осталось. Вот 100 или 150, я уже не помню, очень мало осталось. Вот, и ставьте лайк. Все ссылки, которые нужны, они все в описании, в общем. На всякие чатики, Телеграм, Аську, ВКонтакте и так далее и тому подобное. Всем пока.